Здравствуйте, дорогие подписчики и всем, кто меня смотрит и знает. Хочу поздравить вас с наступающими праздниками и прочитать вам стих собственный, который называется «Новый год». Вот приходит Новый год с яркими огнями. Кто придумал праздник тот с дедом и санями? Снова будут под окном взрывы и петарды, и опять будут орать, надрывая гланды. Будет пьяный весь народ, ожидая Новый год. Не чтоб трезвым отмечать, жен своих порадовать. Новый год, вот он у порога, открывай-ка ворота. Вот он миг чудесный, главное, ты не дремай, друг ты мой прелестный. Новый год уже стучится, будет слышен бой курантов. И опять поздравления от гарантов, постарайся до того хоть не напиться. А мог бы дома, пропустивши чарку, радоваться вместе с детворой каждому подарку. А потом будут сидеть, ожидать аванса. А могло бы и не быть этого нюанса. Всем спасибо за просмотр. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будет интересно.